Время словно тонкое стекло. Видишь, но не можешь прикоснуться. На веранде тихо и тепло, и оса варенье ест из блюдца. Мягкий свет топленым молоком нежит куст герани, половицы. Шумный табор наш покинул дом, чтобы, нагулявшись, возвратиться. Мир простых, бесхитростных вещей, позже оказавшихся любовью, ты уже давным-давно ничей, и чужая жизнь под старой кровлей. Время словно прочное стекло, не войти в то лето, не согреться. Память знает все, но ей назло прикоснуться б не рукой, так сердцем. Латвийское радио 4. 17 лет в круглосуточном эфире. Светлого вам Рождества!